Человек-проволока в действии. Шланги на масляный радиатор. На проволочках. Что самое интересное, не течет. А так дяденька приехал отрегулировать клапана. Сняли коленвал для замены. Вот так вот выглядит разбитый шпоночный паз. А вот сама ступица. Человек приехал клапана регулировать, говорит, стучит. Это так коробка шумит. Приехали подшипники, говорит, надо поменять. Вот такое вот масло там волшебное было. Точнее уже серебрянка, а не масло. И вот на этом газелька приехала со стучащей коробкой. Жуть. Жуть, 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 жуть. Сейчас разберу коробку, покажу, что внутри. Разобрал коробку. Вот беда какая случилась. Шестерня пятой передачи поломала зубья на промежуточном валу. Подшипник тоже развалился. Подшипник развалился, шестерня сломалась. Соответственно, еще покалечила корпус, заднюю часть. Что достаточно часто летит пятая передача на них. Что старого образца коробки, что нового. Пятая передача разваливается. Вот такое вот кино. Притащили тут на ремонт интересный мотор 405 евро 3 после пожара. Не знаю, что от него люди хотят, но сгорел он знатно. Самое коварное, что он горел, а его тушили водой. У меня до этого был мотор такой же, там была голова лопнувшая. Вот такое вот счастье с залитыми водой свечками. Вообще утонуло. Тут что-то оплавилось. Коллектор. Спереди вроде целое все. Коллектор выпускной тоже целый.
Так что буду разбирать, смотреть, что тут да как. Отдельную видюху сниму по разбору и по дефектовке этого мотора. А еще готовим ЗМЗ 523 V8 моторчик. Подвосстановили его, помыли, кое-что переделали, вентилятор пластиковый поставили, кусочек рамы от газона надыбали предварительно. Сейчас пока вот антифризом залили, смотрим, что потечет, не потечет. Мотор делаем под установку в Волгу, так что готовится очередной проект. Такой вот зверь будет стоять. Скоро будем заводить, смотреть, проверять. Тоже сделаю отдельное видео по этому мотору, что с ним делали, что еще будет делаться и как он работает на стенде. Так что так.